издеваешься? Что опять? Зачем ты стучишь в дверь? У тебя же есть ключи. Ты чего, я вообще-то в магазине с Лилькой? В смысле? А кто тогда стучит? Я не знаю. Иди посмотри в глазок. Если там что-то будет, то иди запрись в ванной. Я уже бегу. Я уже иду. Там? Что это? Я не знаю. Оно ломает дверь. Срочно беги в ванну! Хорошо. Мила, ты где? Я уже дома! Мила!